Приветствую всех на моем канале. Вот филдер лифтованный мой тот же. Короче, хотел рассказать, поделиться с проблемой, может кому это понадобится. Подвеска, как говорится, у меня практически вся новая. Рычаги все контрактные нижние, стойки контрактные, пружины, рулевые, все я проверял и так далее. Даже заезжал на диагностику на СТО, все было четко. Но при больших диагоналках на бездорожье, когда едешь, на грунтовке-то как бы без разницы. То есть при раскачивании кузова появлялся стук. Там тук-тук-тук-тук, что-нибудь типа такого. И никто вообще ничего не мог определить. И тут вот мы недавно просто с женой заехали на яму. Я ее там оставил внизу на проверку, а сам начал шатать машину. То есть даже при раскачке машины стук этот как бы есть. Линки проверял, тоже нормально. Ну и получилось, вот я говорю, может быть кому-то пригодится. Скрипели сайлент-блоки. Ну как бы я их ставил года 2 назад, новые, не помню, то ли Масума, то ли Машума. Как бы, но когда их так трогаешь, сам стабилизатор, люфта нету, ничего. Но когда раскачиваешь машину, люфт как бы этот есть. То есть его нужно вот только так проверять. И получается сейчас, в данный момент, было принято решение как бы не только поменять резинки, но еще и усилить подвеску. А усиливать подвеску мы будем вот таким вот нехилым способом. Был куплен стабилизатор передний от Toyota Wish. Вот полностью он в сборе. Ну как бы линки все целое, только там пыльники, не пыльники можно поменять, но это потом вместе с резинками верхними, вот этими вот скобами, которые, говорят, в принципе подходит и от фила. Ну как бы тут все вместе и ништяк. Потом я, когда сниму свой, покажу примерную разницу. Но вообще разница в том, что диаметр вот этого штуковины 23 миллиметра, а диаметр моего стабилизатора на филдере штатного, он получается 18 миллиметров. То есть за счет этого будет большая жесткость при кренах, то есть меньше машина крениться будет. Тем более как бы с моим лифтом мне в принципе это даже пойдет на руку. А потом после этого всего проверим, что получится и как будет вообще работать машина. Говорят некоторые люди, что будет жестче просто ощущение еще, то есть как бы это минус на грунтовке и так далее. Ну как бы я не знаю, поглядим именно на моем филе как выйдет. Потому что мой фил весом как Wish практически, если даже не больше, с загрузкой автозвука, виброшумоизоляции и так далее. Так что думаю, в моем случае будет как бы, ну, нормально, как усиление под Виша. То и подвеска у меня в принципе и пружины и стойки стоят от Виша, перед от водового фила. Так что я думаю, все должно быть нормально. Для этого что мы сейчас сделаем? Мы сперва открутим верхние крепления линок с двух сторон, пока как бы я поддомкратил чуть-чуть ровненько, чтобы более-менее подлезть можно было. И потом заедем на яму. Менять стаб придется 100% с ослаблением нижнего подрамника. То есть получается без него ну никак не получится. Попробую сейчас это все сделать. Ну, по возможности снимаю один, сделаю видео. Ну или расскажу хотя бы видео о каких-нибудь нюансах. Еще, кстати, забыл нюанс. Многие на драйве писали. Но это я потом, когда достану, будет более наглядно. Вот эти вот втулки, которые вроде как они не впрессованы, но они находятся ближе сюда. А на моем где-то вот примерно на таком расстоянии. То есть резинка стоит и все, как бы больше минусов и нету. Так что в принципе это не проблема. Если что, сразу ее чуть-чуть отодвину. Ну и как бы если отодвинется, то об этом подскажу. Ну все, смотрим, не отключаемся. Дальнейшее что будет.
Ну и все. Получается, линки сверху открученные. Сами. Для этого понадобится вам шестигранник. Без него как бы никак не открутите. Это я не знаю, сколько он точно. У кого набор есть, проблем не составит. Вот все, я их открутил, они вон лежат. Сейчас приступим к днищу. Мне для этого придется снять защиту и потом уже откручивать саму балку и продолжать дальше. Ну, как бы лучше менять что-то, если что-то ломается, но более лучше, это по моему мнению, а не просто штатное. Вот как-то так. Смотрим. Так, внизу что мы видим? Вот так вот подлазить. Короче, сейчас сперва попробую без откручивания вот этой вот балки. Может быть, он так выйдет. Если нет, значит придется откручивать и вот этот болт, и вот там вот тоже. Короче, дофигу делов. Сейчас попробуем более таким коротким путем пойти. Там посмотрим. Так, что получается у нас? Все-таки крутил-вертел я стабилизатор, нифига он не выходит. И было принято решение все-таки открутить. Получается, вот там вот болт открученный. Здесь открутили. Здесь. Ну и там. Попробую сейчас ее просто поднагнуть, чтобы ее целиком не снимать. Может быть, уже этого хватит вполне. Сейчас на видео не получится заснять, но попробую вытащить, потому что что-то кого-то туда-сюда его пялил, не пялил, все равно нифига не получается. Ладно, будем пробовать дальше. Все, кое-как в одного достал, но он тоньше. Как сейчас я буду впихать тот стабилизатор, даже не знаю. Короче, получается, я завел его туда и сквозь вот это вот отжатие вытащил тот стабилизатор. Сейчас придется как-то загибать ее сильнее и впихивать, пытаться, по крайней мере, обратно. И на этом, в принципе, будет уже все. Ну а теперь надо будет поглядеть разницу какая. Разницы особо никакой. Даже, короче, линки той же длины. То есть они ничем не отличаются. Вот такая вот песня. То есть даже те линки подойдут. Вся разница только в толщине. То есть либо вот этот вот стап, либо этот. Разница, ну как бы, не знаю, видна она, не видна. Ну, как бы это 4 миллиметра, это не особо прям на камере будет видно. Но, я думаю, разница будет чувствоваться колоссально. Вот он, кузов ZNE 10. Резинки пока контрактные так и оставлю. Тут, где еще пыльники, тоже рваные, пока так воткну. Потом уже, если надо, буду менять. Если что-то застучит, имею в виду про эти. А уже эти как-нибудь на днях тоже поменяю. Масло вгоню почище. Ну и вот еще о чем говорили. Это не минус, как бы. Это все тоже поправляется. То есть вот эта вот штука, вот не могу выправить одной рукой, она находится чуть со смещением. То есть можно видеть. Как бы ее вот эту вот втулку саму нужно чуть-чуть сюда загонять, и будет нормально. Вот и все проблемы, в принципе. Кто-то даже и не ставил эту втулку, не перебивал, и так ездил нормально. На драйве не помню, как он записан. А сам почему я к этому выводу пришел? Я хотел вообще просто на драйве искал, какие втулки поставить, чтобы не скрипели резиновые вот эти вот опоры-то типа. И наткнулся вот на эту тему. Так что это не я придумал. Это уже давно люди проверили
система неплохая. Но если кто не знал, ставим по этому поводу лайки, комментируем плюсы, минусы этого всего. И что получается-то? Ну и кто захочет, пусть берет в свое это, как говорится, действие на свою машину. Особенно те, кто любит в повороты быстро входить, я думаю, это будет полезная штука. Даже для штатного фила. Вот как-то так. Ну ладно, потом соберу, впихну как-нибудь. Еще дальше видос смотрим. Так, ну и все. Впихнул я невпихуемое. Кое-как через отсюда. Сперва сюда загнал. Потом вверх проехал, чуть-чуть смещал. Вдвоем бы намного быстрее было дело. Все, стап на месте. Кстати, эти откручивать тоже очень удобно. Когда балка опущена, она вон сейчас насколько. Ну и в целом-то и все. Потом далее видео сделаю по ощущениям, что стало, что не стало. Это уже будет заключение. Сейчас пока вроде радует. Единственное, посмотрю, чтобы ничего нигде не зацепляло, чтобы все четенько было. Ну и по поводу вот этого, что получается, вот я уже сместил молоточком, вообще небольшое усилие надо. Сейчас я их ровненько смещу одинаково до седа, и все, на этом останется только линки затянуть, и ништяк. Все, смотрим дальше. Так, все затянуто, балка затянута, не забываем. Эти все болты, то все затянуть. Так, и что дальше? Вообще вот единственные минусы. Очень близко к рулевой. Ну сейчас тестами посмотрим, что покажет. Вообще как бы даже палец не входит, лишь бы ничего из-за этого не зацепляло. Либо придется искать какие-нибудь линки более короткие, чтобы получается выше стабилизатор сам был. Тогда будет нормально. Но сейчас эта машина приподнята. Как опустится, я не знаю, выше должно подняться, может быть, все нормально станет. Ну и все, что уже получается, до вечера катаюсь на машине, но только по асфальту. Пока только положительные эмоции со стабилизатором от Виша. Не знаю, кто там что говорил, что жестко, там не жестко. Все нормально. Но у меня и машина как бы тяжелая, возможно, как бы из-за этого сильно я ничего не почувствовал в плане жесткости. Наоборот, почувствовал в плане управляемости намного лучше. Машина в поворот входит нормально. Повезло мне со втулками, резинками на стабилизатор. Они, короче, не скрипят, как я уже год, наверное, маялся. Не стучат. Короче, контрактная, за 1000 рублей, все целенькое. Вот хотел в поворот войти, не получилось. Но поворот входит очень прям хорошо. До этого крены были намного больше. Ну и как бы это и нужно полагать. Вот потом еще съезжу на грунтовку, поглядим там, как будет машина себя вести. Почувствуется что-нибудь, либо нет. Так что подписываемся на канал, ставим лайки. Приятно, вам не сложно. Что-нибудь еще придумаем в плане доработок.